Игра сама, если были удаления, то она была не грубая, эта игра. Поэтому после первой игры шансы оставались у обеих команд 50 на 50. Половина нашей команды, не имея такого опыта по результату двух встреч, выйти в следующий круг, так как кубок уже, плей-офф, где-то в каком-то плане немножко перегорело, потому что большое значение имела победа для обеих команд, потому что все-таки плюс один выигрыш в Испании ничего не значит. Шансы были для обеих команд. Мы постарались тренерский штаб настраивать ребята, разбирали команду, были готовы к изменениям в ходе игры, если мы будем вести, что команда соперника будет играть и 4-2, и 5-1, и персональная пеха, и в нападении 7-6 мы все-таки это где-то удалось, где-то не удалось. Но самое главное, что ребята выиграли, прошли дальше, в дальнейший круг и, естественно, приобрели опыт. Ну, однозначно игра с очень хорошей командой была и была очень эмоциональная, очень тяжелая. До последней минуты я бы сказал, что не было понятно, кто выиграет этот матч. Вот. Мы очень много сильно готовились к этой игре, ждали от команды Лариохи очень много сюрпризов, то есть это все эти перестроения защиты, которые они нам сегодня преподнесли. Мы их все разбирали, обсуждали, ну, то есть очень готовились к неожиданным моментам в игре. Вот. Поэтому я думаю, Э, в принципе разобрались раз столько забили да но очень много пропустили вот ну э, им большое спасибо за такой матч вот и ну, все